Well, we're going to be talking more today about managing the high cost of caring. Сегодня мы поговорим больше о том, как управлять этими затратами, этой жертвой, которую мы платим в заботе о других. And I'm going to start with the prophet Elijah. Начнем с пророка Илии. He lived as a fugitive. Он жил как изгнанник. Jezebel, the queen, murdered most of the prophets. Царица Иезавель получала всю прибыль, все выгоды. There are notes Есть еще конспекты. at the end of the rows. God had Elijah challenge all the false prophets. Бог побудил Илию сделать вызов всем лжепророкам, которые были на содержании у царицы. He had them all build an altar, Он заставил их построить алтарь, and they were to call their deity to start come with flame и and burn it чтобы up. они свое божество призвали и свести огонь с неба. The false prophets built their altar, they called their deity, and he did not come. Лжепророки нас построили алтарь, призывали Бога, но Бог никак не проявил себя, их Бог. Elijah built an altar and he poured water all over it. Илия, если вы помните, тоже построил алтарь, облил его хорошенько водой, And he called on God and fire consumed it. воззвал к Богу, и огонь сошел, и всю воду высушил. And the people of Israel said, "The Lord is our God." И народ Израиля сказал: вот Господь есть Бог. But it did not change their actions. Но при этом действие, поведение людей не поменялось. So Elijah went up to Mount Carmel. Илия пошел на гору Кармел. And he prayed 7 times for the Lord to bring rain to Israel. И 7 раз молился о дожде на Израиль. And it rained. И дождь пошел. And the drought was ended. И кончился голод, засуха. But there was no revival in Israel. Но и тогда в Израиле не произошло духовного пробуждения. And now Jezebel the queen was chasing after Elijah to kill him. Более того, Иезавель начала преследовать Илию, чтобы убить его наконец. And Elijah fled into the wilderness, Илия бежал в пустыню, discouraged and exhausted. обескураженный и истощенный. Elijah called himself zealous for God. Илия считал себя ревностным ради Бога. He did a lot of good works, Считался таким, и он сделал много доброго. but still sometimes compels us to unrealistic expectations. Но иногда наше рвение побуждает нас к нереалистичным ожиданиям, That are outside of God's timing and His anointing. которые не вписываются в Божье расписание и в Божье помазание. To remain balanced, zeal must be reined or harnessed in. Чтобы поддерживать баланс, наше рвение иногда нужно сдерживать за удила. By having strategic encounters with the living God. Для того, чтобы слышать Бога, чтобы следовать за Богом. This is why it's important to develop a self-care plan. Вот почему важно, говоря нашим языком современным, составить стратегический план самопомощи или заботы о себе. We can be doing the right things, Мы можем делать все правильно. have the right motives, Правильные вещи по правильным мотивам see great things happen, и видеть чудесные вещи сбывающимися. but come away feeling exhausted and discouraged. Но после всего мы остаемся истощенными и разочарованными в чем-то. Oswald Chamber, a author of My Utmost for the Highest, Освальд Чамбер,
автор книги «Мое наилучшее для его наивысшего» said our Lord's first obedience was to the will of his Father. говорил: «Все, что могу во славу его». А это название книжки. You have the paragraph there? You want you to say it. Okay. Наш Господь в первую очередь был послушен воле Отца Своего, а не потому, что было нужно людям, и спасение людей стало просто естественным результатом Его послушания Отцу. Если я предан только делу освобождения человечества, я скоро исчерпаю все свои силы, и любовь моя станет чахнуть. Если же я страстно люблю самого Иисуса Христа, я смогу служить человечеству, даже если оно будет вытирать о меня ноги. You see, when God came to Elijah to minister to him under the juniper bush, И Бог нашел в пустыне Илию, чтобы послужить ему там под кустом. he knew what his greatest needs were first. Бог знал, какие его на тот момент были наибольшие нужды. He knew he had to meet the physical needs. Он знал, что прежде всего нужно восполнить физические нужды. He needed food and water. Нужна была пища и вода. And then Elijah went up to the cave. Потом Илия пошел в пещеру. He fed him. Он поел. He let him sleep. Поспал. And then 40 days later, God started showing up. И только через 40 дней после того Бог начал ему являться. He showed him in natural wonders of thunder and lightning and winds. Он явился ему в свете, в громе и молнии, в ветре. But what caught Elijah's heart was the small voice. Но самое больше всего Илию коснулось сердца тихий голос. God has a voice that's whispering to you. У Бога голос шепотом. It's saying, come to me. Он говорит: приди ко мне. He's saying, have an encounter with me. Он говорит: встреться со мной. But he didn't do that until he took the physical care of his physical needs. Но прежде всего Бог обеспечивает наши физические нужды. So often we neglect the self-care of our physical needs because we think it's so unimportant. Иногда мы пренебрегаем нашими физическими нуждами, потому что считаем и тело неважным. I sometimes go on a little trip by myself and I call it cave time. Иногда я делаю небольшие такие вылазки в уединенное место, и я называю это пещерное время. And I eat and I sleep. Где я просто кушаю и сплю. I sometimes read a novel. Иногда читаю какой-то роман. Watch a movie. Смотрю фильм. Play music. Играю, слушаю музыку, играю. Walk on a beach. Гуляю по пляжу. Играю на чем? Do you play music? Yes. and I just spend time by myself. Просто провожу время сама с собой. And usually about the third day, Обычно на третий день I start getting hungry for God. я начинаю чувствовать голод по Богу. And I have a great time with the Lord. И тогда у меня начинается восхитительное время с Богом. Because I push myself in ministry. Потому что я приготовила себя для служения. I mean, you just heard a little bit what we've been doing in the last 2 months. Вы немножко слышали, чем мы занимались последние 2 месяца назад. We've been going and going and going. Мы куда-то ездили. But I even take a nap in the afternoons here. Но мне пришлось после всего, вот я чувствую такую усталость еще, что мне вчера пришлось после обеда просто немножко поспать, потому что невозможно было уже сдержаться. I'm a nap person. И иногда мне нужно поспать. And it helps me to keep going the long distance. Полчаса восстановления, и это дает мне силу дальше продолжать день. There are notes. You got notes? Yeah. Есть конспекты. In Mark 12, 12 глава Марка в конспекте. it says to love the Lord your God with all your heart, Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, with all your soul, всей душею твоей, with all your mind and your strength. всем разумением твоим и всей крепостью твоей. And the second commandment is love your neighbor as И вторая заповедь:
Возлюби ближнего твоего, Who? как Yeah, as yourself. самого себя. There's a big difference between being selfish and loving yourself. Есть большая разница между понятиями быть самолюбивым и любить себя. To be selfish is to be much concerned with one's own welfare or interests. Быть самолюбивым – это питать большой интерес к своей выгоде, к своему благополучию, своим интересам. And having little or no concern for others. И при этом не заботиться о других. It's to be self-centered. Это эгоцентризм еще. Loving oneself is fully embracing how much God loves you. Эгоизм. А Бог хочет нам показать, как сильно Он нас любит. He made you special and unique. И Он любит нас в том, что Он сделал нас особенными. With gifts and talents to serve Him. Каждого наделил талантами, способностями и к служению. He wants us to respond to His love, Он хочет, чтобы мы были способны отвечать на Его любовь, receive His love, чтобы мы умели принимать Его любовь and then let His love flow through us. и позволяли Его любви протекать через нас на других. We are to be conduits of His love. Мы должны быть проводниками Его любви. But we will find ourselves at great peril if we ignore the part of this commandment that says we are to love ourselves. Но мы будем неправы, если упустим из Божьей заповеди вот эту часть, как самого себя. You can't have one and ignore the others. Нельзя любить одно и игнорировать другое. They are intertwined. Здесь все переплетено. So it's important for us to live, to be healthy and be Christ-centered and balanced in our lives. Любить себя как Божье творение, как Бог любит. То есть очень важно быть здоровым и духовно, и физически, и отвечать на Божью любовь, и любить людей. We can't give away what we don't have. Мы ведь не можем дать другим то, чего сами не имеем, не пережив любви к себе. We need to be able to say to the people we're ministering to, it is well with my soul. Мы должны иметь возможность показать людям и сказать им, что со мной все в порядке. So if we want to help hurting people, Я благополучен в we need to Боге. have a self-care plan in place. Если мы хотим людям помогать и их учить, то мы должны знать, как себе помочь. So number one, Номер один. don't forget your first love. Не оставляйте своей первой любви. In Revelation 2, Откровение 2. Jesus addressed the church of Ephesus, Иисус обращается к Ефесской церкви. and He commends them for their perseverance and faithfulness in the face of great difficulty. Он побуждает их проявлять верность и стойкость перед лицом огромных трудностей. But He had one gentle criticism. Но есть небольшое замечание у него, You have left your first love, что оставили первую любовь referring to Himself. в отношении к нему самому. And I'm not saying that's necessarily true of you, И я не говорю, что это к вам относится. but you need to search your heart and see if all that turmoil that's in your life is crowding out your relationship with God. Но начинать всегда нужно с того, что те события или суета или трудности в жизни, которые есть, может быть, они результат того, что нарушена связь с Господом. Christ's desire is to help you, but He can't if you're not paying attention to Him. Христос очень хочет нам помочь, но если Он не может это сделать, если мы не обращаем внимания на Него. He said, without me, you can do nothing. Он говорит, без меня не можете делать ничего. So do you need to make Christ your first love again? Просто для себя подумайте, нужно ли вам снова вспомнить свою первую любовь. Is He the lover of your soul? Является ли Иисус возлюбленным вашей души? When you have that, you need very little love from other people. Если у вас есть это, то вам не составит труда питать любовь к людям. He can fill that cup.
потому что Христос наполняет вас своей любовью к ним. And He does it perfectly. И Он делает это в совершенстве. And no matter how great a husband you have or children, it's still God that fills that cup. И еще аспекты я упустила. Вам не обязательно большая любовь со стороны людей к себе. То есть, если вы наполнены Божьей любовью, удовлетворены этой любовью, то независимо от того, какой муж, как дети себя ведут и что в жизни, вы все равно благополучны. You can have that. Это возможно, вы можете так чувствовать. He wants that with Он you. хочет этого для вас. Okay, the second thing to remember as you help others, Вторая вещь, что нужно помнить, помогая другим, the need is not the call. потребность – это не призвание. Repeat after her what she just said. Повторите для себя то, что я говорю. Потребность – это не призвание. If you're dealing with anyone who's draining you of all your energy, Если у вас есть такой человек или такая задача, которая высасывает из вас все силы, all your time, поглощает все ваше время, and traumatized people can, а люди травмированные могут невольно так себя вести, it's important for you to remember to reserve some of those precious things, precious part of you, and only have it for God. очень нужно вам помнить, что вы не можете восполнить всю его нужду. Вы должны часть своей энергии для себя оставлять. There are lots of needy people in this world. Вообще-то очень много нуждающихся людей вокруг в этом мире. Every one of us has needs, Ну и у каждого из нас есть тоже свои нужды. but there are certain people that seem to be more needy than others. Но иногда вот некоторые люди кажутся или хотят казаться самыми нуждающимися. You know those people that you come across and you get near them and you feel your life just going right out of you. Люди, вы только проходите мимо, вы чувствуете, как этот человек уже, образно говоря, вцепляется в вас и всю энергию выпивает из вас. Yeah. Есть такое. Some people like their victimhood. Некоторые люди, понимая или не понимая, то являются такими вот они любят на жертву, как высасывать. And they like that people take care of them. Им хочется, им нравится, чтобы о них заботились, чтобы все вертелось вокруг них. It's all about taking, not learning and growing and then giving to Эти others. люди настроены только на то, чтобы брать, брать, брать. У них нет настроя на рост, на преодоление себя и помощь другим. You can never satisfy them. И этих людей невозможно удовлетворить. One way I deal with this, Один из способов, как я разбираюсь вот с такими проблемами, I ask the Lord if this person is my assignment or not. я задаю Богу вопрос сначала. Вообще этот человек моя задача или нет? Is he or she your assignment from God? Вот подумайте, тот, кто из вас пьет силы, это действительно ваша задача от Бога или нет? If it is, then God will give you the grace that you need. Если это ваша задача, то Бог даст вам и силы, чтобы справляться с ней. But the majority of time I say people who are like that, God knows. Но по большей части в моей практике вот такие люди, Бог знает. I've had needy people, but there's needy people and then there's those type of people. Вот научилась уже различать. Есть действительно нуждающиеся и есть вот такие вот вампиры, скажем так. And honestly, you're wasting your time most of the И time на самом деле с такими людьми просто потеря времени происходит. because they're not willing to change and Они grow. не хотят меняться, не расти, не давать что-то сами. One thing that freed me more than anything, Одна вещь, которая вот питает меня больше всего, and that's to realize that I'm not God. подпитывает, это что я вспоминаю, я ведь не Бог. Hello, you are not God. Вы не боги, вы не Бог. We don't have to be God in everybody's life. На вас не возложена задача быть Богом в жизни чьей-то. He's supposed to be the hero. We're just the person that's kind of his supporting role. Бог герой, а мы так по помощи его инструменты. If we're not pointing people to Jesus, we're not doing our job. Если вы не перенаправите человека к Иисусу, значит вы не справились с задачей. So is there somebody in your life that is one of those people?
Подключить к Иисусу надо. Вы есть вот такие же у вас люди в жизни? Значит, направьте их к Иисусу напрямую. You need to find out from God if that's your assignment or not. Прежде всего, спрашивайте Бога, является ли этот человек вашей задачей. And if it's not, be at peace about it and walk away. Если нет, то успокойтесь и отступите от этого человека. Because the need is not the call. Потому что нужда – это не призвание. Go ahead and take the question. Вопрос? Что значит, является ли человек вашей задачей? Это What is как-то, это kind of прямо? assignment from God. Is that person my assignment? You What have do to mean? ask Это God. как? What do you mean? How do you explain that? Oh. Assignment. Well, you need to know if this person is in your life that you are supposed to minister to. Вы ли предназначены послужить этому человеку? If it's a family member, you're within your family, you know that's your assignment. Если это член вашей семьи, то да, это ваша задача. But outside that circle, Но помимо этого круга семьи, you're not responsible for everybody. вы не можете брать ответственность за каждого человека. То есть это моя задача, если это круг моей семьи. Моих Yes, yes. But even then, you need to have healthy boundaries up Но даже тогда вам нужно научиться строить границы и здоровый поддерживать because they will баланс. suck you dry. Потому что да, это выпивает силы. And it's not good for them. И для них это тоже не благо. Просто им пользы нет от этого. Yeah. Перенаправить к Иисусу. Okay. So repeat after me. Повторите со мной. The need is not the call. Потребность не призвание. My husband and I say that all the time to each other. Мы с мужем друг другу это повторяем часто. Question? Uh-huh. Ну, а якщо людина віруюча, наприклад, з церкви, я маю таку людину, і вона вважає, що я зобов'язана нею опікатися, допомагати їй, There is a person in my church who is persuaded that I am to satisfy the needs and take care. Просто я хочу, як я можу їй сказати ні, доволі делікатно, але щоб це стало на свої місця. To say no in the proper way. Keep it out. I'll give you an example. Пример приведу. I had a lot of boys who liked me growing up. Growing up. Yes, as a young woman. Ага. Будучи молодой девушкой, за мной ухаживали многие мальчики. I had several proposals. Несколько предложений я получила. And I would tell the guy, because he would say, well, God told me I'm to marry you. И каждый из них говорил: Бог сказал мне, что я должен на тебе жениться. And I would say, well, when God tells me, I'll let you know. А я говорила: когда Бог мне об этом скажет, я тебе дам знать. Same way, when God tells me, I'll let you know. То же самое скажите: когда Бог мне скажет, что я должна заботиться, значит, тогда и буду. God doesn't just speak to that person, but He's also got to Так не speak to бывает, you. чтобы Бог только к тому человеку говорил. Бог к вам, прежде всего, к I've служителю had people говорит. like that. У меня есть такие люди тоже. Тому що якщо це так історія із того розряду, що деякі люди живуть як потребітелі, вони ніколи не готові віддавати, і коли ти їм це говориш, вони взагалі оскарбляються, What обіжаються. if the person doesn't stand that anyway? Whatever mind do you put it? It doesn't matter then, does it? Because they choose to be offended. Это их выбор, обижаться или нет. That is their Вы делаете choice то, что вам Бог велит на сердце. and shows a lack of faith in Это God. их выбор, это их проявление недоверия к Богу и так далее. And He's putting all their faith in you. А вера – это ваша ответственность перед Богом, ваша вера и ваши действия. Я хочу насчет цього сказати, що вона теж так часто буває, і коли ми вже маємо гарні відносини з Богом, ми розуміємо, чи людина духовна, чи вона When we плотська. have a good relationship with God, we can understand whether the person is spiritual or Є духовні fleshy. християни, є There are spiritual Christians and there are fleshy Christians. Yes. Mm-hmm. Я думаю, что очень важно, чтобы человек понял, сказать ему, что Бог источник вечный, I а think я не it's вечный. important to remind И в that принципе person даже God человеческая is the сущность source. обычно хочет брать там, где можно брать. Вот Usually так, there даже is вот так a пользовательски they have направить to туда, take where что я it's не могу allowed, тебе where ответить it на is все вопросы, acceptable. восполнить все твои нужды. Тебе нужно это просить у Бога. Навіть тоді, коли я даю ресурси, даю якісь поради цій людині, там, скажімо, книжку почитати чи ще якісь такі речі. Навіть вона цього не робить. Каже, це мені не допоможе. Give the suggestions.
Четко должна сказать. Well, Это типично. yeah. Может быть, прямо так и скажите, что вы не пользуетесь все равно. Я також пока людина, в мене свої проблеми. Шукайте собі когось іншого. У нас есть правило, например, такое, что если не послушен человек, да, которого ты наставляешь, которому ты служишь, не исполняет то, что ты вот не прочитал книжку, ну, просто дальше нет смысла. Зачем я буду опять давать тебе советы, ты опять их не будешь делать. тогда, когда книжку Я не прочитаешь. бачу, що ти Пошагово. Нет, да, придешь тогда, когда исполнишь этот первый шаг. Let it go. Yeah. Yeah, sometimes we just need to let it go. Again, we're not God. Иногда просто нужно отпускать от себя эту And ситуацию. even the father of the prodigal son let his son go. Блудный сын, отец позволил сыну все. Same with our teenager kids. То же самое с подростками и детьми. You can talk. Можно говорить, учить, опекать, They're not listening. болеть за них, но они не слушают. And a good parent would let them Хороший fail. родитель позволит им сделать ошибку. Because maybe in the falling they'll Потому start что, reaching out. значит, может быть, без этого не обойдется их дальнейший рост. Я хочу немножко добавить еще, почему так сложно нам отказывать. Потому что мы сами не можем справиться с вот этим чувством ложным вины, которое нам навешивает. Ну, ты обязана, да? Вот это чувство я должна. Никому ничего не должна, кроме взаимной любви. No, we are not obliged to No. accept Понимаешь, love. взаимная Yeah. любовь, помощи, да, поддержки. Yeah. Просто вот это то, что говорили вот это вот возлюби ближнего своего как самого себя, мы не можем отпустить, потому что мы до конца не полюбили It себя. is difficult for us Все to это do из that заповеди because второй. we cannot love ourselves. Все вытекает, у них эта проблема, и у нас эта проблема, все из-за этого. And we have that problem. Well, you know what? You hear my heart. Вы вот мое сердце слышите. I see people, I see their pain and hurt, Я вижу людей, вижу боль, которую они чувствуют. but they may not be my assignment. Но бывает, что эти люди не мое задание. Sometimes God says, I'm letting you see it just so you will pray for Иногда them. Бог говорит мне, я даю тебе их нужду видеть, They're not чтобы ты ready to be молилась за них. fixed yet. Эти люди еще не готовая почва, и еще нет смысла с ними. And it's hard because my heart breaks. Я чувствую боль, я понимаю, и я молюсь за них. Это But so does God when His children aren't making right у Бога choices. свое время. Я ще хочу поділитися, тут дійсно, як сестра говорить, що дає ж рекомендації, вона не виконує. Допустимо, коли ми навіть фізично захворіли, маємо потребу в лікарі, ми приходимо на консультацію, і він нам дає настанови. Ми чітко розуміємо, маємо їх дотриматися. Ми їх дотримуємося, ми одужуємо. Якщо ми їх не дотримуємося, ми не можемо. Так і Господь нам дав настанову. Keep to the prescription, we recover. If Thank not, you. so this is the same. Otherwise, we call it in America enabling somebody. Мы в Америке называем это сделать кого-то способным, то есть дать возможность человеку. Like helping someone who's an alcoholic, Например, помощь алкоголику. and you give them, you buy the alcohol. You You buy the alcohol for Вот them. если купить алкоголь им, It's not helping them. это не поможет им. It's withdrawing. Заявляемая нужда – это я хочу выпить на самом деле, но мы же не будем этим помогать, это не поможет. Yeah. Okay, let's go to the next one. Следующий наш пункт, The fourth thing четвертая вещь. is learning to be silent. Is it on there? А посмотрите, есть там вторая страничка, может не разобрал ксерокс просто. Нет. Oh, there's no second page. It's okay. Okay, just take notes. Ничего страшного, просто записывайте. Тут всё просто. I work hard 6 days a week. Я 6 дней в неделю тружусь тяжело. Our Sabbath is on Sunday. Наша суббота в воскресенье приходится. I go to church in the morning, Утром я иду в церковь, and my husband and I most of the time just rest the rest of the day. и остальную часть дня мы с мужем обычно отдыхаем просто. It helps us to keep going. И это помогает нам продолжать наш тяжелый труд дальше.
I don't know what we'd do without it. Не знаю, как бы мы без этого обходились. We would have burnt out long ago. Мы бы уже давным-давно выгорели. That's built into us. Это встроено в нас, We need потребность. that to keep healthy. Нам необходимо отдыхать, чтобы быть здоровыми. Even God rested on the seventh Сказано, day. Бог дает пример, Он отдыхал на 7-й день. I do a lot of extra cooking on Saturday, so I don't have to do a lot on Я Sunday. стараюсь в субботу наготовить еду, чтобы в воскресенье уже не стоять у It's плиты. just a little something extra Просто продумать некоторые вещи, to honor the Sabbath. чтобы почтить субботу и почтить себя как творение. The fourth thing is to learn to be silent and learn to be still. 4-й пункт. Научитесь молчать, научитесь быть неподвижными. This is a practice in our century that's virtually forgotten. Это такое умение, которое на самом деле забыто в пренебрежении. Where can you go without noise around you all the time? Мы привыкли, что вокруг все время движение, шум, Who's got time to be still? куча информации, дел, но нужно иметь время, когда должен быть покой. Вот так, покой. Isn't it a go, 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 go? Все время нас что-то двигает, давай, давай, надо то сделать и то. But David wrote and said, I have stilled and quieted my soul. David, King David. Царь Давид писал, я остановился и успокоил свою душу, Like a weaned child with its mother. как дитя, отлученное от груди матери, Like a weaned child is my soul within me. так душа моя во мне. Sometimes we get addicted to the go, go, go. То есть иногда мы привыкаем к этой вот рутине, все время что-то делать, куда-то бежать. And it's real hard work to wean ourselves out of that need. И чтобы отойти от этого, это мы как будто отлучаем себя, как ребенка отлучают от материнской груди. Он не привык, что такое. But just like a mother with a weaned child, God wants us to lean against Him without the go, go, go. Но как мать утешает свое дитя, тем не менее, Бог хочет нас утешить на груди своей, потому что истощает нас ежедневная рутина. In the Psalms, the sons of Korah wrote, "Be still and know that I am God." В псалме сынов Кореевых написано: «Остановитесь и познайте, что я Бог». We need to intentionally seek out times when you can be still and quiet your soul. Мы должны целенаправленно планировать, создать себе такое время, когда у нас покой и тишина. When I'm working at the office, Когда я работаю в офисе, it's real tempting to go, go, go and don't stop. I'm a mission focused, get the job done. там уже все так настроено, и все способствует тому, что надо делать, делать, делать. Я миссионер, есть цели, неотложные что-то дела. God brought a little dog into my life when I was recovering from breast cancer. Когда я выздоравливала после рака груди, Бог привел в мою жизнь маленькую собачку. And so I had to take that little dog out. Ее приходилось выводить на улицу. I brought her to the office. Я ее привела в офис. And I learned in those times of just walking around the block. И я научилась вот это время выделять, чтобы просто прогуляться по кварталу. Looking at the trees, Посмотреть на деревья, smelling the flowers in the grass, прислушаться к запаху цветов, травы. meeting God in those quiet moments. Вот эти вот тихие моменты с Богом, I was able to go back to work feeling refreshed, вот эти вот сколько-то там минут, прогулка. И я возвращалась в офис уже освеженная, plugged into my source of strength and power. могла снова подключенная к моему источнику силы, напитанная. And doing things within the power of the Spirit and not just my flesh. И уже я продолжала что-то с силой духа, а не по плоти. So it's good to take little time outs throughout the day. То есть очень полезно в течение дня даже какое-то время для себя тайм-аут выделять. Even if it's to sit on a toilet with a locked door. Даже если придется в туалете закрыться, Especially if you have small kids. знаю,
те, кто имеет маленьких детей, что даже в туалет невозможно выйти. God honors it. Бог все это понимает, даже в туалете молитву принимает, извините. That's the reality of being a mother. Иногда мама знает, что это реальность. Okay, the fifth thing I've learned. Пятый пункт, который я познала. Seek to give God your burdens every day. Научитесь отдавать Богу свои тяжести ежедневно, You don't have to carry them alone. свои тяготы. Вы не обязаны нести все сами. Matthew 11:28-30. Матфея 11, 28-30. Jesus said, "Come to me, all you who are weary and burdened, Иисус говорит, придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, and I will give you rest. и я найдете покой душам вашим. Take my yoke upon you and learn from me, Возьмите иго мое на себя и for I am научитесь gentle and humble in heart, от меня, ибо я кроток и смирен сердцем. and you will find rest for your souls. Найдете покой душам вашим. For my yoke is easy, Потому что иго мое легко, and my burden is light." и бремя мое легко. If you're carrying too heavy a burden, Если вы несете бремя, you need to reevaluate why. вам нужно переоценить свои ценности. Почему вы это делаете? Have you taken on too much Вы слишком много на себя взяли. apart from God's will? Это уже помимо Божьей воли. Because He said His burden is light. Потому что Он говорит, бремя ваше должно быть легким, если это Его бремя вы несете. Some burdens, it's because of family and other pains and hurts in our lives. Некоторые бремена действительно тяжелые, болезненные, особенно касающиеся наших родных. When I would leave the office at night after counseling people, Когда я выхожу из офиса вечером после целого дня консультирования людей, it would be real easy to take it home. очень привычным было бы взять все это с собой домой, в своей душе. I had a cross near the door. У меня есть крест возле двери, I had a basket. корзиночка, I'd write a person's name on a piece of paper. и я пишу имя человека на бумажке, I would put it in the basket, кладу в корзиночку, pray for that person, молюсь за этого человека and let it go. и отпускаю это. For me, I needed a physical something that said, I'm leaving it Вот to Jesus. для меня нужен был такой физический знак того, что я предала человека Иисусу. It's just something that you can touch and Мне feel, нужно такое что-то ощутимое, and it чтобы helped me to let it go. понять, что это свершилось. So give your burdens to God, Отдавайте свои бремена Богу. and make sure you know that it's the burden He's got for you. И будьте уверены, что вы сами несете Божье бремя, легкое. And one that you didn't take on all by yourself. Чтобы вы не несли все, что наваливается на вас в течение дня, сами. Sixth thing I have learned Шестую вещь, которую я поняла, is that life is an adventure. это что жизнь – это приключение. Let me ask you, what kind of books and movies do you like? Хочу вас спросить, какие вам нравятся книги и фильмы? Do you like boring books? Вам нравятся скучные книги? Do you like exciting books? Или интересные, увлекательные? You want the hero or the heroine to have battles they have to face? Там вам нравится, когда вот герой и героиня с чем-то таким встречаются, что-то побеждают, The adventures, the struggles, приключения какие-то, вот The борьба, romance. трудные выборы, романтика. when you get to heaven, what kind of story are you going to have? Когда вы попадете в небеса, какую историю вы будете иметь за плечами земную? See, our lives are an adventure. На самом деле наша жизнь – это приключение. That's the position we should be looking at it. Мы должны это воспринимать так. Our stories are being written. Наши истории пишутся как романы. When we get to heaven, we get to tell our stories. Когда мы попадем в небеса, каждый из нас будет иметь что рассказать. And we're going to see our stories connected to other people's И мы stories. увидим, как наша история связана с другими историями. And then our stories all connected by God's story. И как все это вписывается в общую Божью историю. I learned this
about looking at life with an adventure. Я научилась тому, чтобы воспринимать жизнь как приключение. I was in a station wagon, a long car, Когда я вот находилась в car stream, it looked like one, it's a long в car. длинной такой машине, какая-то фургон какой-то. I had 8 small children in the car В этой машине были 8 маленьких детей under the age of 7. до 7 лет. I got a flat tire in the back road out in the country. И у меня сдулось колесо где-то посреди села, сельской Before заброшенной. cell phones. Это еще не было мобильных телефонов. The only adult. Единственный взрослый. 8 children. Я и 8 детей. I didn't know whether to panic Я не знала, мне паниковать or what to do. или вообще что-то делать. And I decided I had a choice. И я подумала, у меня есть выбор. I can panic Я могу паниковать or look at this as an adventure. или просто воспринять это как приключение. So the kids and I had an adventure going and walking in to get help. Ну, значит, для детей история выглядела так, преподнесенная, It что rained on us. нам нужно идти искать We played in помощь. puddles Мы попали под дождь, and we made the most of it. мы перемерили все лужи, и, в общем, было весело. Все, что нужно. You know, we do have a choice of how we look at things. Да, особенно перед детьми паниковать же нельзя, значит. Но мы выбираем, как мы смотрим на жизнь. When I fly around the world all the time Когда мне приходится вот летать по земле and I miss все a время, plane or they're delayed, во все уголки земли, то и дело менять I can complain and yell at people there. дислокацию, встречаться с разными людьми, иногда просто уже перекрывает всю крышу, хочется кричать на всех. And now I just rest and just see it as an adventure. Тогда я просто успокаиваюсь, как бы отступаю и думаю, ну это просто приключение. I prepare for the adventure. Можно отложить книгу на минутку, да? I have a blow-up pillow for my neck. У меня, значит, теперь уже в запасе всегда есть подушечка под шею, I have a light blanket. легкое одеяльце. I have my medicine. У меня есть мои лекарства при мне. I have food and У water. меня есть пища, вода. So whatever comes, Так что бы ни произошло, I'll sleep on the floor if I have to. я все равно могу на полу прикорнуть и поспать, отдохнуть. You see, our lives are an adventure. Жизнь — это приключение. When you look over your life, you've got a story. У каждого из вас по жизни это история. And you have the choice to make that decision to look at your life as an Это как adventure. роман увлекательный. У вас есть выбор, как воспринимать и как для себя и для других преподносить этот роман. Really, it does change everything. Знаете, это меняет все. Okay, you're gonna go out of here and go, I learned some really weird things from that American lady. Скажите, вот чему научилась за жизнь американская леди. It's how I survived my life. Знаете, это помогает выжить в жизни. Okay, the seventh thing I learned was to triage the events of our days and lives. It's a medical term. You kind of go, okay, what's really important and what's not. Say it again, please. Triage the events of our day and life. Ага. Еще 8, чему я научилась, или 7 какое-то, ага, это оценивать ситуации и события дня. Life is coming at us really fast. Жизнь проходит очень быстро. And события. really, you can't do everything. И сделать все успеть невозможно. I know as wives and mothers and women, we try. То есть научилась взвешивать, что важнее. И я знаю, как мы, как жены, как матери, мы всегда пытаемся сделать все. We're all like, И это очень быстрая попытка заканчивается. we need to set priorities and boundaries. Нужно расставить приоритеты и расставить границы. We need to say, if I could just accomplish 2 or 3 important things today, Нужно выбрать 2-3 самые важные вещи, которые на сегодня можно выполнить. declare victory. Объявить в результате победу. You know, my husband, he has a problem. То у моего мужа есть проблема. Sometimes he has to get the little stuff done on his desk before he can get to the important stuff. Иногда он старается сделать мелкие вещи, прежде чем подойти к важным, крупным. I prioritize the other way.
У меня по-другому привычка I get the приоритизировать. important stuff done, Я сначала делаю самое важное, and if the little stuff doesn't get done, I'm like, oh well. и если мелкие вещи не вмещаются, ну ладно. Prioritize your life. Расставьте What's приоритеты really в important? вашей жизни. Что You на gotta самом have this деле going first. важно. God has got to be top. В свете Божьей истины. Then your spouse and Самый your первый children. приоритет это Бог, второй приоритет муж, дети, Then the rest of the а world. потом остальной мир. So declare victory when you get the important stuff done. Когда у вас важные вещи сделаны, объявляйте победу, если даже мелкие не сделаны. Even the Apostle Paul said Даже апостол Павел говорил in Philippians 3:13, Филиппийцам 3:13. this one thing I do. Но одну вещь я делаю. Not these 20 things I go crazy trying to get done. Не вот эти 20, из-за которых можно прям голова закрутится. We need to simplify То есть нужно and упростить. streamline our lives. Упростить и выровнять что-то. в жизни. I'm busy going through our house giving stuff away. Could you say it again? And I'm busy in my house cleaning it out and giving stuff away. Я занята по дому, все время чищу, что-то подтираю, что-то убираю. My kids are grown up, they're gone. Дети растут, потом они выросли и I've been ушли. saving stuff for them. А я теперь They don't want the old stuff. старые вещи храню почему-то. Они уже не нужны им. So now I'm just giving it away. А теперь нужно их раздать, старые эти Because вещи. it seems like the more we own, the more it owns Потому что us. кажется, чем больше мы обладаем вещами, тем больше вещи обладают нами. And I just want to get rid of the clutter. Я просто научилась отдавать ненужные вещи. So think about it. What 2 things can you give up doing in every day? Вот Just tomorrow. подумайте, прямо сейчас, какие 2 вещи вы можете перестать делать, вот прям буквально начать завтра, сегодня. Yeah. We put too much on our plates Просто научитесь избавляться от because we truly care for people. Мы действительно все хотим. And sometimes, honestly, we like the strokes. We like the good stuff we get back from people too. They like us. Нам как бы хочется даже, может, иногда перед людьми что-то показать себе в лучшем свете, угодить кому-то. And we need that Где-то по feedback. привычке что-то. Нам, конечно, You're приятно. so wonderful. You're such a Нас caring, хвалят. loving person. Ой, ты такая замечательная, ты так заботишься, такая хозяйка, ты то-то сё. Wrong reason. Это неправильная причина стремиться все это сделать. Were you going to ask questions? У вас вопрос? Нет, не вопрос, скорее дополнение, что эти мелкие вещи, они все равно накапливаются. Those small driving stuff, И они we like постепенно need как to бы do, they just гнетут. pile up and И просто я научилась примерно раз в 1,5-2 месяца. I got used Я to выделяю один день once a month or once и a делаю half. вот только вот эти вот все мелочи, которые у меня Spare one накопились. day, especially for those driving things which are about. Yeah, I do the same thing. My days are usually Saturday, То же самое. Я обычно в субботу такое, where I shop, do little house stuff. одну из суббот посвящаю тому, чтобы And they, вот you где-то know, в магазин that's my что-то day to закупить, kinda get rid что-то of в the доме home things. перебрать. Такие вот. Yeah, every once in a while you have to Да, я dedicate a тоже day. так периодически. Yeah. Well, that leads me to the 8th point. И мы переходим к 8 пункту. Learn to have realistic expectation of yourself and others. Научитесь иметь реалистичные ожидания от себя и от других. We need to give ourselves permission to be less productive, Мы должны позволить себе быть менее продуктивными, less perfect, менее совершенными, less spectacular. менее зрелищными. Remember, you're not God. Помните, вы не Бог. Let Him get the glory. Пусть Он сияет славой. I'm a perfectionist, so I'm saying this because I know. Поверите ли, я на самом деле перфекционист. Я I все have- это говорю, потому что Have я to have по себе everything знаю. organized. Все хочется, чтобы было people welcome. организовано, чтобы все You should see our вовремя. family conference. It's well orchestrated, magnificent Я affair. в порядке, чтобы конференции удавались на ура, все материалы распечатаны, все, чтобы было классно. And every year I go, why did I do that? И каждый раз где-то я себя спрашиваю, зачем я это стараюсь? Чтобы написать
так не разучились. So sometimes we just need to go, really? I mean, are people going to remember this? Я иногда думаю, так, зачем я столько материала насобирала? Люди все равно этого не запомнят, I backed off a little more this year. не усвоят. Но в этом году я немножко уже меньше как-то. No one noticed it. Кто этого и не заметил. Просто не знаю, сколько Это что способны принять просто. So let go of some of that stuff. If you... Пускайте некоторые вещи, чтобы они не третировали вас. Okay, number 9. 9 номер. Learn to manage your time or your time will manage you. Научитесь управлять временем, или время будет управлять вами. We can't stockpile time. Мы не можем остановить время. Once it's used and it goes by, it's gone forever. Мы не можем его накопить впрок. Оно либо используется, либо теряется, как манна. That's why it's good to ask God in the beginning of the day. Поэтому хорошо бы в начале дня попросить Бога. To ask Him how to invest your time. Как сегодня мне распределить время? Things that are important to Him. Что важно для Бога? It may not be so important to the world. Может быть, для мира это не важно. As wives, we're to teach older women, we're to teach the younger women to be keepers of the home. Многие пожилые женщины учат молодых, чтобы как вести дом. That may seem little to wives who have small children. Может быть, это кажется и немного, но вот жена просто детьми занимается. But it's important for a young mother to know that's a good place to invest her time. Может быть, для мира и не важна, как бы ее задача не видна, но важно поддержать молодую женщину, что она очень важное что-то вкладывает и в свою семью, в детей. Жены дома с детьми мы очень важную роль играем. We are the heart of the home. Мы сердце дома. I don't know, daddy can come home and be grouchy, but if mom ain't happy, nobody happy. Не знаю насчет отца, если он способен всех сделать счастливыми в доме, но если мама несчастна, то все несчастны. We affect the whole home, don't we? Женщина влияет на всю семью, на весь дом. Yeah, because we have that important role. Такую Бог роль заложил в женщину. So don't devalue your position as a wife and mother in the home and a keeper of the home. Поэтому не преуменьшайте свою роль и не уничижайте, не позволяйте другим вашу роль как жены и мамы дома. That is an assignment from God. Это задание от Бога. The Bible says in Ephesians 5:15 and 16. Библия говорит, Ефесянам 5, 15, 16. Therefore be careful how you walk. Наблюдай, как ты ходишь. Not as unwise men, but as wise. Не будьте не мудрыми, но мудрыми будьте. Making the most of your time. Используйте время мудро. Because the days are evil. Потому что дни лукавы. So the question is, Вопрос такой. what activity do you need to say no to? Чему вы должны сказать нет? Каким делам? So you have time for what is really important. Чтобы освободить время для действительно важного. Where are you wasting your time? На что вы тратите время? That might be a person. Понапрасну. Like Это we может were быть, talking это about может earlier. быть и человек, вот как мы приводили пример раньше. We only are given a short time and it goes fast. А ведь время нам отведено короткое, и оно быстро проходит. My husband and I are in the age we're going, boy, our time might be shorter than others. Мы с мужем уже в том возрасте, когда время кажется особенно коротким. And we're feeling a sense of urgency. И мы чувствуем вот это ощущение тяжести, как бы, бремени. I mean, evil is growing in our world. Мы, то есть, ощущаем, что как зло возрастает в мире. And we're feeling that too. Дни лукавы, да, и мы это чувствуем. So we all have times and seasons in our life. И поэтому тем дороже для нас время. Вот у каждого из нас есть свои времена и сроки Богом определенные. Make the most of your time and season now. Максимально используйте эффективно ваше время сейчас. Our time on earth is a blink of time. Наше время на земле это как мгновение. We
We got all eternity ahead of us. Вся вечность впереди нас. Last thing I want to just briefly talk about И последнее, о чем коротко скажу. is learn to delegate to others. Еще один пункт. Научитесь делегировать другим. Whenever, В любых ситуациях, wherever, в любое время, however как бы там ни было, it's appropriate. это всегда правильно. It's time for you to recognize there are times that you need somebody to help. Нужно помнить всегда, что кто-то еще может вам помочь и тоже разделить славу. If friends or church members offer help, accept it. Если случайно кто-то вам предложит помощь, друзья или церкви, принимайте. Don't let your pride get in the way. Не несите все сами гордо. It makes them feel useful. Потому что люди даже могут чувствовать себя ненужными. And if you need to see it this way, Если вы научитесь все это понимать, you're ministering to them то ваше служение им by giving them an opportunity to help you. будет состоять в том, что вы будете давать им возможность что-то сделать и чем-то послужить. Вам послужить. Uh-huh. I have a hard time with that too. Мне трудно было научиться этому тоже. Sometimes it seems easier to do it myself. Иногда кажется легче сделать и быстрее самой, особенно холерикам. Sometimes I think I can do it better. Иногда кажется, ну я же лучше это сделаю. I'm confessing. Честно признаю, что я так чувствую. But it's not always the best. Но это не всегда лучшее решение. It's like our children doing chores at home. Это вот как дети учатся помогать дома. You and I know we could do it so much Ну, better. конечно же, мы с вами сделаем это намного лучше. But the only way they learn is by letting them do it Но детям необходимо and научиться gently correcting them. пробовать и что-то делать, и очень тактично поправлять их и помогать, So позволять делать. learn to delegate. Научитесь делегировать. To wrap it up, Чтобы завершить все, most of the time we have an excuse часто у нас есть извинения, мы пытаемся найти, for not taking care of ourselves, для того, чтобы не заботиться о себе. and it is we don't have the time. Это что вот некогда. But don't we have time for things that are usually very important to us? Don't we have time to do the things that are most important to us? Действительно ли у нас нет времени для того, чтобы сделать что-то важное для нас? Что вопрос? There's a promise in God's Word. В Божьем Слове есть обетование. Ecclesiastes 3:1-8. Экклезиаста 3, с 1 по 8. There is an appointed time for everything. Есть время для каждой вещи, всякой вещи. There is a time for every event under heaven. Для каждого события под небесами. It's a time to give birth and a time to die. Время рождаться и время умирать. A time to kill and a time to heal. Время убивать и время исцелять. A time to tear down and a time to build up. Время разрывать и время строить. A time to weep and a time to laugh. Время плакать и время смеяться. A time to mourn and a time to dance. Время горевать и время танцевать. A time to tear apart and a time to sew together. Время расставаться и время объединяться. And that's speaking about grief. And in the Hebrews used to tear their clothes in grief. Там речь идет о горевании, когда в еврейской культуре вот горе они выражают тем, что разрывают одежды на себе, And then they would sew it together. а потом сшивают ее опять. There's a time to be silent В знак исцеления, успокоения. Время быть, время молчать и время and a time to speak. говорить. There's a time for war Время войне and there's a time for и peace. время миру. And in closing, Psalms 37:3-4 says, Псалом 36:3 говорит: Trust in the Lord and do good. доверяй Господу, Dwell in the land and cultivate faithfulness. хотела вспомнить, не могу вспомнить дословно. Трудись пред Господом, возделывай землю, вот как-то так, и имей мир в себе. Delight yourself in the Lord, Утешайся Господом,
and He will give you the desires of your И Он heart. исполнит желание сердца. Uh-huh. So there's no one who knows our heart desires more than God. То есть то, что в нашем сердце, чтобы мы больше всего Бога желали, и Он даст нам наше желание. Make Him the priority in your life. Он пусть будет приоритетом в вашей жизни. Spend time with Him and delight in Him Проводите время с Богом и наслаждайтесь Господом, as the lover of our souls. как возлюбленным вашей души. Amen.